дистанционное банковское обслуживание. В 2012 в 2013 году как физические лица, так и представители компаний имели некоторые проблемы, связанные с тем, что системы дистанционного банковского обслуживания или ломали, или компьютеры клиентов заражены вирусами. Иду словом, проблема возникла, и банковская система вынуждена была ее решать. Кроме того, время в значительной мере зависит от кредитования, кредитование на уровне торговых предприятий, кэш-кредитов, кредитных карт. И, к несчастью, преступники тоже это хорошо понимают. Именно поэтому мы в последнее время наблюдаем миграцию тех, кто раньше занимались, к примеру, использованием поддельных карт в банкоматах, сейчас активно или сами участвуют в получении кредитов по подложным или поддельным... Год, особенно за, 2000, за последние годы особенно за 2013 год проблемы с машинистом в сфере платежных и кредитных технологий, к сожалению, усиливаются. Что должны делают и будут делать банки для того, чтобы противостоять. Как я уже сказал, в Украине достаточно хорошо... В законодательстве описано, что банки должны делать, а именно обмениваться информацией для противодействия платежному и кредитному мошенничеству. И большинство украинских банков используют наш информационный ресурс, который позволяет выполнять требования закона. На сегодняшний день более 95% всех банкоматов, терминалов, всех выданных кредитов, всех текущих, ну практически депозитных счетов, которые открыты банками, Банки, которые работают с этим количеством клиентов, они участвуют в информационном билете. В ближайшее время при поддержке тех банков, которые являются спонсорами для более мелких банков, их работе в матежных системах, мы не просто планируем, а уже начали активное подключение банков аффилиатов то есть банков, которые чуть-чуть поменьше. в к и поддержки Комитета Верховной Рады по банкам и финансам совместно с Национальным банком были разработаны и предложены рекомендации Фактически, В настоящее время эти рекомендации будут включены в соответствующие подзаконные акты Национального банка, которые позволят банкам в процессе противодействия преступлениям в сфере инвестиционного банковского обслуживания Взаимодействовать для не только предотвращения, но и возврата средств, преступно списанных теми, кто этим занимается, и с тем, чтобы эти средства максимально быстро возвращались на счета клиентов, которые, к счастью, могли пострадать. Кроме того, как я уже сказал, и коллеги будут об этом говорить в дальнейшем, кредитное мошенничество, к несчастью по нашим оценкам, исчисляется суммами больше, чем платежное мошенничество. То есть речь идет о миллиардах гривен, которые преступники вынимают из карманов украинцев и из карманов украинских банков. С тем, чтобы эта проблема также решалась, на сегодняшний день есть инициатива среди банков, и это направление будет отработано. Мы хотели бы предложить Министерству внутренних дел более активно заниматься этой проблемой, потому что сейчас Центре, очень часто достаточно непросто объяснить, в чем именно состоит мошенничество с кредитными ресурсами, почему в э, какой-то момент времени те люди, которые как будто бы законно что-либо получали э, или э, вынуждены будут э, искать деньги, перезанимать, потому что они не понимали, что кредит, который они получают, получают для других лиц и совершенно для других целей, э, очень большое количество.